Пане Роман речі, про Харків і суджу, що відомо. В першу чергу Генштаб каже, що контролюємо 70% Вовчанська. Загалом, до речі, на, в районі Липці це під Харків, так, основна ударна міць, одна з ударних міць ворога, яку він застосовує, туди вже прибули птахи Мадіра, які працювали біля кринок з правого на лівий берег. І це означає, що техніка буде палати ще більше, я так розумію. У Мадера очень сильное подразделение, оно отобранное, кстати, это вот как раз подход. Мы с вами это второй год говорим. Именно такой подход должен быть прямой рекрутинг в подразделение лучше в бригаду, конечно. Но и если такого уровня подразделения, то прямой рекрутинг в само подразделение. Высокая мотивация бойцов и э, отбор там там э, комиссия по профпригодности очень серьезная, то есть отбирают действительно воинов специалистов, профессионалов этого дела. Потому Мадер в этом смысле, вот он правильно с самого начала стал на правильной рельсе формирования подразделения. В принципе, у нас сейчас вдоль всей линии фронта, практически во всех подразделениях, связанных с авиационной компонентой, я ее так называю, могу это говорить, летчик сам, потому для меня это очень важно и очень близко. То есть все, что летает, это как раз, это уже такие серьезные профессионалы, они отбираются во все подразделения сейчас с довольно-таки э, практически и, и под лупой рассматриваются все претенденты и становятся в строй, э, сформируется костяк профессиональной, ну серьезной профессиональной армии уже в общем, общевойскомом формате. У нас хорошие профессионалы в спецподразделениях, в том же главном управлении разведки, в контрразведке службы безопасности, в, в силах спецопераций. То есть есть такие специалисты, которые изначально стартовали, конечно, против. Вот сейчас это уже доходит до формирования профессиональной армии в том числе и в общей, воск... в общей воск... в соединениях, но ну и непосредственно вот началось это формирование именно с специалистов по управлению FPV-дронами и вообще дронами разного уровня. До речі, панамана вчора говорив про з представником БПЛА батальйону ударного керівником Юрій Федоренко. Він каже, що як мінімум 3-4 місяці проходить підготовки загальна, спеціалізована в бойових умовах готують, і потім вже боєць бере участь у завданнях. Це правильний підхід. Чому це я згадав? Тому що от, Washington Post пише, що зараз велика кількість зле підготовлених бійців потрапляють на фронт. Это проблема, большущая проблема нашей армии, мы тоже о ней постоянно об этом говорим. Юра Федоренко очень грамотный специалист, кстати, тоже это Ахиллес, это 92-я бригада. Это те же, тоже подразделение людей, которые выполняют боевые задачи военнослужащих с помощью летательных средств, то есть авиационных средств в этом смысле разного уровня от FPV дронов до уже дронов с глубиной наверное они работают до дивизионной глубины до 40-50 километров работать могут а дроны появляются новые то есть разработанные в Украине наши специалисты запускают и как раз это вот как раз еще одно подразделение в вот 92 бригаде и Ахиллес поддиви 92 одно из подразделений о которых мы тоже неоднократно говорили вот это правильный подход. У них сейчас отбоя нет. Они, у них сейчас приходится ну, отказывать очень многим претендентам, которые хотят попасть под прямой рекрутинг. Это очень важно. Именно прямой рекрутинг работает. Другой, ничего другого работать не будет. Все остальное будет работать с, с непрофессиональным подходом. Он просто не сможет технически... Этот подход, который сейчас у нас запущен, мобилизационный закон, это вообще коррупционная тема, чисто коррупционная, она никакого отношения не имеет к построению профессиональной армии, то есть коррупционная, концентрационная, то есть концлагерь пытаются создать с этим мобилизационным законом, а еще и направленная на понижение патриотических чувств украинцев. То есть давит этот, этот мобилизационный закон, давит на общество. Пытается, опять же, задача политиков, скорее всего, которые, во-первых, подавали этот закон, а это Умеров со Шмагалем, и политики, которые принимали в Верховной Раде этот закон, попытались стравить армию с народом. Мы же видим, какие сейчас проблемы возникают у хлопцев ТЦК, которые являются, но ну, они рабы в конце концов Министерства Обороны. Что же это понимать? Люди, которые непосредственно участвуют и являются представителями ТЦК, они же подневольные. Причем там довольно-таки жесткий подход, а тем более сейчас тот же концлагерь построен в вооруженных силах Украины, особенно по уголовному э, законодательству. Там же нельзя э, ф, ни, ни в шаг влево, шаг вправо практически расстрел, по крайней мере э, уголовной статьи. Поэтому ребята сейчас между молотом и наковальней попались, именно ТЦКшники, между давлением политиков через закон на них и давлением, противодействием, естественно, э, э, гражданского населения, потому что неправильный подход. Но для чего идея это была изначально э, Стравить в э, в армию с народом сбить тот потенциал армейский, любви народной к армии и, естественно, рейтинг армейский, сбить его, как был сбит, попытались сбить рейтинг того же Залужного, воли в него. То есть это, это такая ревность политиков к армейскому рейтинг Механизм понятен, понятен, для чего он запускался, но проблема большая. Они сейчас пытаются собрать через этот механизм не готовых абсолютно к выполнению боевых задач людей и забросить их в армию. В армии они не нужны, поверьте, ни один камбрих, комбриг, ни один комбат, ни один комроты ну уж точно не заинтересован, чтобы ему в роту, в батальон или в бригаду попадали люди, которые по своим психологическим или генетическим параметрам не могут выполнять боевые задачи. Им это точно не надо. То есть армии не профессионалы у себя в армии точно не нужны. А для того, чтобы запустить механизм формирования профессиональной армии, всего лишь две вещи надо сделать. Открыть прямой рекрутинг, развернуть всю эту работу ТЦК и всех остальных механизмов, которые сейчас вроде как под видом рекрутинговых компаний разворачиваются в других местах, не в бригадах, то есть не прямой рекрутинг, а развернуть именно в прямой. То есть в бригады, в подразделения спросите у Федоренко, спросите у Мадяра, в, в Камбрига, в которых развернуто, в 92-й Камбрига, -то того же, в том же Кракене, в, то, в той же Тройке, то есть покажут, как это все делается. И будет, будет пойдет формирование профессиональной армии только. Есть одно маленькое, но это надо было делать еще 10 лет назад. Или хотя бы там полгода назад, год назад, после того, как взяли и сняли руководителей военкомов со всех военкоматов летом прошлого года практически обезглавили мобилизационную систему. Хотя бы надо было быстро альтернативу запустить именно прямой рекрутинг. Этого не было сделано. Потому если его сейчас запустить, мы получим толковых профессионалов, правильно вы говорите, вот как тот же Юра Федоренко делает у себя. 3-4 месяца – это не меньше. А так реально вообще-то до года готовятся серьезные профессионалы. До года, это если считать сухопутку, я не говорю уже там авиации, там вообще до 10 лет может. Поэтому вот этот механизм надо запускать, а за это время, то есть в течение трех, четырех, полугода, нужно однозначно поставить строй силовиков всех причем именно всех. У нас есть ну, где-то до полумиллиона силовиков сейчас внутри страны. Вы их видите на улицах. То есть по три, по пять, по десять здоровых лбу с автоматами, с оружием. Прекрасно знают, что такое служба, это очень важно, потому что для того, чтобы э, работали то есть в профессиональной в спайке, особенно в коллективах, надо вообще начинать с плаца и со строевой подготовки. Год, месяц как минимум гонять на плацу ротой э, строевую подготовку для того, чтобы плечо товарища чувствовать, чтобы э, по команду налево выполняла вся одновременно, вся сотня, вся, вся рота. Но это надо, это надо работать, это целые механизмы подготовки профессионалов и психологические в том числе. Это целый процесс. Так вот, у нас есть около полумиллиона, как минимум полумиллиона специалистов, которые знают, что такое служба, знают, что такое пистолет, знают, что такое автомат. То есть их надо только, только переподготовить. Потому постановка в строй всех силовиков, всех, там уже процент, это уже не важно как раз даст возможность сформировать профессиональную армию там к концу года, это, это как, как минимум. То есть вот примерно такой подход. У нас есть э, Министерство внутренних дел, там больше 300 тысяч э, специалистов. Понятно, что не все там есть специалисты узкого профиля. Тут тоже нельзя э, переломать э, в, через колено, потому что есть спецы, которые, которые могут только, допустим, использоваться в э, таком узком э, сегменте в в этой в, в МВД в самой структуре есть нацгвардия, почти полусотни тысяч военнослужащих, которых нужно просто забирать у МВД, переводить в вооруженные силы Украины. Вот вырвать нацгвардию из Министерства внутренних дел и перевести вооруженные силы Украины передав полностью, то есть это забыть за самоупоминание упоминание же в внутренних войск и так далее и тому подобное. С хорошие специалисты. Пограничная десятки тысяч хороших спецов. Сейчас граница у нас практически на замке в, в вооруженными силами Украины. Перевести, опять же, вырвать из Министерства внутренних дел, перевести в, в вооруженные силы Украины. Та же самая картина, связанная с ДСНС. Но здесь надо очень аккуратно это mm -hmm. Надо забрать их у МВД, передать вооруженные силы Украины, передать то есть они должны стать то есть они должны стать воинскими частями вооруженных сил Украины то есть под управлением Миншаба но выполнять боевые задачи в ТУ. их нельзя ставить в строй или там это тоже специалисты высокого профиля которые боевые задачи э, выполняют в тылу разбирая прикрывая и, и принимая удары, сколько у нас ДСНСников погибло, кстати, вместе с ГУНПшниками. Почему? Потому что полиция именно ГУНП, это, это, не, это не, не МВД, это ГУНП, Главное управление Национальной полиции. Они также выполняют боевые задачи, в том числе и в ТУ. И это надо вот подойти. Но ну, это можно, если поставить задачу и развернуть вот так подойти к формированию вооруженных сил Украины. Со, со всей ответственностью, тогда мы выполним задачу, у нас будет где-то около 400 тысяч, на 1% от населения, 400 тысячная профессиональная армия э, с высоким уже э, профессиональным показателем и с использованием высокотехнологических средств поражения. Но опять, это надо кому-то заниматься. Пока кому, кому заниматься я пока не вижу, потому что такие э, дергания со стороны в сторону, шарахания, болтание как мусор в проруби не специалистов, ну, не сделает это у мира. Он, он, не понимает, о чем речь. То есть он не военный человек или там шмыгаль. Ну, это, это люди, которые к армии никогда никакого отношения не имели. Надо ставить на уровня того же Залужного, там тоже 15 генералов с ним ушло. То есть выбирать специалистов и разворачивать, это, и разворачивать в сторону профармии, и оставить в покое гражданское общество, в конце концов. Хватит его уже политикам э, насиловать. Но в, в конце концов получить аж обратный эффект. Вспомните 13-14 год или 2004, или 1994. Каждые 10 лет э, гражданское общество мягко, так скажем, ставит на место взорвавшихся политиков, которые пытаются свободы у гражданского общества отобрать плохо закончится причем в этот раз плохо закончится еще и для украины потому для того чтобы не доводить, для, да, потому чтобы не доводить а, до этого состояния надо очень быстро отыграть а, сейчас а, обратно от строительства концлагеря еще раз повторюсь украинцы это скорее всего не украинская власть потому что она не понимает украинцы для украинца главное в этой жизни две вещи такие основополагающие Земля и воля. Землю продали, волю пытают те забрать. Ну, плохо закончится.